В эфире новости, в студии Надежда Саханская. Добрый вечер. В начале коротко о темах. В районах Якутии подсчитывают ущерб от летнего паводка. По итогам осмотра составляются акты, которые затем обработают для выработки мер поддержки. Агроном из Якутии вошел в число лучших специалистов страны. Василий Сивцев завоевал бронзу на всероссийском конкурсе «Лучший по профессии». Тысячи жителей и гостей Якутска собрались на стадионе Туймада, где прошел долгожданный ЕКТ-фест, один из крупнейших городских фестивалей лета. В районах Якутии подсчитывают ущерб от летнего паводка. По поручению главы республики Айсена Николаева рабочие группы, в них входят специалисты сельхозуправления, ветеринары и представители администраций, обследуют пострадавшие территории, составляют акты и готовят данные для дальнейшей обработки. Сейчас многие сенокосные угодья в Улусах все еще под водой, а впереди осмотр посевных площадей, коровников и других угодий. По итогам оценки власти планируют разработать меры поддержки для пострадавших хозяйств. В Якутии сохраняется сложная гидрологическая обстановка. Все из-за дождевого паводка. В Сунтарском районе действует режим чрезвычайной ситуации. В селе Сунтар подтоплены 61 дворовая территория, в том числе 29 жилых домов. Также зафиксировано обрушение берега реки Вилюй на 18 участках. Повышение уровня воды отмечается и в Верхоянском районе. На реке Дулгалах у села Суардах уровень достиг 855 сантиметров, что выше опасной отметки. Подтоплены 60 дворовых территорий, включая 54 жилых дома. В ближайшие сутки двое в населенных пунктах у русел рек ожидается дальнейший подъем воды. По реке Сартанг, село Инкюр, 441 сантиметр, плюс 5 за 4 часа. При опасном явлении 500 сантиметров. На реке Дулгалах, Сартанг, Адыча, Барулах наблюдается повышение уровня воды. Сегодняшнее утро воздушным судном Ан-26 доставлена гуманитарная помощь в Верхоянский район. Также планируется доставка спасателей и аэромобильной группировки Главного управления МЧС. Половину месячной нормы дождевой воды откачали с улиц Якутска за последние сутки. В период непогоды коммунальные службы работают в усиленном режиме. К примеру, у жилкомсервиса на линию вышли все бригады. Это порядка 22 единиц ассенизаторской техники, вдвое больше специалистов. Кроме того, работают и частные предприятия на контракте у окружных администраций. Они обслуживают территории, не входящие в реестр жилкомсервиса. Как отметил руководитель службы Юрий Спиридонов, по вопросам откачки вод лучше сразу обращаться в ЕДДС. Диспетчеры самостоятельно выяснят, какие специалисты прикреплены к вашему району. Работаем 3 смены. В каждую смену от 4 до 8 машин выходит на линии. То есть в 8 утра, 2 часа дня и 8 часов вечера. И еще стоит отметить, что мы, когда такие сильные осадки, всегда вызываем людей с отпуска. То есть дополнительно 3 водителя у нас вышли и усиленно откачивают дождевую воду улицы Дрозости. В Якутске окружной избирком зарегистрировал еще 3 кандидатов в депутаты Государственной Думы по одномандатному округу номер 29. Официальный статус получили Владимир Ю от коммунистов России, Алексей Лаптев от партии «Родина» и представительница «Зеленых» Анна Сыромятникова. Таким образом, число зарегистрированных кандидатов в республике выросло до 7 человек. Всего же заявления подавали 10 претендентов. Документы оставшихся 3 человек комиссия планирует рассмотреть на заседаниях в ближайшие 2 дня. Параллельно избирком готовится к другим этапам. Уже на следующей неделе начнется прием заявлений для голосования по месту нахождения. Спасибо. Кто против? Сегодня в Москве зарегистрировано на сегодняшний день по партийным спискам 5 партий. Еще остается на рассмотрении 6 документов от политических партий. Таким образом, мы, в принципе, уже находимся в самом апогее данного регистрационного цикла. После этого уже начнется широкая работа по предвыборной агитации со стороны данных политических партий и кандидатов. Агроном из Якутии вошел в число лучших специалистов страны. Василий Сивцев завоевал бронзу на всероссийском конкурсе «Лучший по профессии» в номинации «Агроном». Федеральный этап прошел в Саранске, объединил участников более чем из 40 регионов России. Подробности в сюжете Лилии Бурцевой. Василий Сивцев – главный агроном сельхозпредприятия у Салданского улуса. Любовь к земле и сельскому хозяйству ему привили еще в детстве. Выросший в семье аграриев, он без колебаний выбрал профессию, которую сегодня считает делом всей своей жизни.
Я вырос в семье аграриев, и в выборе профессии я сразу уже выбрал профессию агронома, так как это востребовано для нашего хозяйства, для нашей семьи. И в мои обязанности входит контроль за посевами, уход, мониторинг и уборка урожая. Конкурс стал настоящей проверкой профессиональных навыков. Участникам предстояло пройти теоретические испытания и выполнить практические задания, максимально приближенные к реальным условиям. Ветеринарные фельдшеры проводили клинические осмотры животных и ставили диагнозы. Технологи-сыроделы готовили мягкие сыры от оценки качества молока до проверки готовой продукции. Агрономы демонстрировали знания в анализе зерна, определяли фазы развития растений и проводили мониторинг посевов с использованием беспилотников. Структура конкурса состоит из теоретической и практической части. Практическая часть состоит из 6 модулей, теоретическая из 2 модулей состоит. Если более подробно, то в практической части в 6 модулях, там, начиная с сумки агронома, умением работать, заканчивается дистанционным мониторингом посевов. Бронзовая медаль Василия Сивцева стала не только личным успехом, но и подтверждением того, что даже в сложных климатических условиях Якутии сельское хозяйство развивается, а местные специалисты способны достойно конкурировать на всероссийском уровне. Для Якутии, конечно, имеет очень большое значение то, что наша профессия, да, агроном, в таких сложных условиях, как крайний север, мы вот развиваем это направление. И это для нас, для молодых людей, которые будут заниматься сельским хозяйством, это будет очень большим подспорьем, да. И то, что мы заняли, республика заняла 3-е место, это очень хорошее достижение. Ну, это радость для республики и для Усалданского улуса. То, что вот из якутского села агроном вышел на региональный уровень и занял, да, призовое место. Это очень похвальное дело. Это впервые история нашей республики и нашего родного района. И мы, Усалданский район, еще раз доказали то, что в Усалданском районе есть сельское хозяйство, и мы будем работать во благо этого. Всероссийский конкурс «Лучший по профессии» продолжается. Впереди федеральные этапы еще по нескольким номинациям, где честь республики будут защищать победители региональных этапов в номинациях «Повар», «Сварщик», «Машинист экскаватора», «Мастер отделочных работ», «Механизатор» и специальной номинации «Второй старт». Лилия Бурцева, Элита Махно, Якутск. В этом году российский рынок кондитерских изделий перейдет на обязательную цифровую маркировку для борьбы с контрафактом. Согласно постановлению правительства России, внедрение системы «Честный знак» пройдет в 3 этапа. С 1 марта маркировка станет обязательной для печенья и мармелада, с 1 мая для выпечки длительного хранения, а с 1 июля для шоколада, карамели и жевательной резинки. Под новые правила не подпадут изделия со сроком годности менее 30 суток, порционные сладости весом менее 20 граммов и продукция, изготовленная непосредственно в точках общепита или магазинах. С сентября этого же года за нарушение и продажу просрочки начнут штрафовать автоматически на основе данных системы мониторинга. Предусмотрен штраф. Автоштрафы будут касаться: первое, продажа товаров с истекшей сроком годности; второе, продажа никотин-содержащей или табачной продукции с нарушением максимальной и минимальной розничной цены в торговле; и третье, это если участник не зарегистрирован в системе «Честный знак» и выводит товар из оборота по системе «Честный знак», но сам при этом не зарегистрирован. В рамках проекта «Все дороги ведут в Мытак» в 2025 году музей имени Семена и Сафрона Даниловых, галерею Афанасия Осипова и Алла-Сбор посетили более 700 гостей, которые смогли прикоснуться к истории прошлого. Инициатива реализуется 2-й год. И, как отмечает экскурсовод Артур Егоров, Мытак – это не просто точка на карте, а место, где оживает дух Якутии. Конечно, экспонаты не появляются из ниоткуда. Это кропотливая работа археологов и энтузиастов. Одним словом, они знают все тайны Мытака и рассказывают гостям гораздо больше, чем написано в учебниках. У нас в местности Бор есть аллея, Анютина аллея. Там проводится на фестивале поэзии Бор Көмүскү хүнэ
читка стихов Семена Петровича Данилова. И наши вот туристы, приезжая сюда, они обязательно посещают эту аллею и там читают стихи Семена Петровича Данилова. Тысячи жителей и гостей Якутска собрались на стадионе Туймада, где прошел долгожданный ЕКТ-фест, один из крупнейших городских фестивалей лета. После перерыва праздник вновь объединил любителей музыки, творчества, спорта и активного отдыха. Как это было, смотрите в сюжете. ЕКТ-фест – абсолютно бесплатный фестиваль экосистемы сервисов ЕКТ. Организаторы подготовили развлечения на любой вкус и для всех возрастов. Детская зона, фудкорт, ярмарка, концерт и раздача фирменного мерча около 3000 позиций. Мы выиграли вот таких 2 веера, еще были брелки, там стикеры. Успела также выиграть такую сумку для бутылки вязаную, обвес на сумку от ЕКТ.ру. Очень рада. После СХов летом, продолжение лета, такой праздник, мне очень нравится, поэтому я оделась во все нарядно и пришла сюда гулять. Очень жду букет бумаж, цветов и это мои любимые артисты. Пусть свистет фестиваль каждый год, 2 раза в год, а лучше 3. Фестиваль ЕКТ-фест проводится компанией ЕКТ при поддержке сервисов Драйви, а также при участии магазина «Сундук», агентства «Энерджи», службы доставки «Киви» и Фонда развития инноваций Якутии. Посетители участвовали в конкурсах от партнеров и выигрывали памятные подарки. Для нас ЕКТ-фест – это праздник лета. Хотим больше вливаться в жизнь и города, и граждан, и участвовать в разных фестивалях. Одним из самых ожидаемых моментов праздника стал большой концерт с участием артистов якутской эстрады. Все очень классно, супер. Энергия так и прет со сцены. Вообще кайф выступить. Выступает с нами мой друг Тетеки, Найрга и все. ЕКТ-фест впервые провели в Якутске еще в 2015 году. С тех пор мероприятие стало главным событием лета для многих горожан. Когда мы объявили нашим партнерам, что будет такой фестиваль, и он будет бесплатный для жителей города, многие нас сразу поддержали. И вообще мы думаем, что это наша традиция ЕКТ-фест, она теперь будет ежегодная. Может, будет меняться локация, может, будет меняться концепт, но одно неизбежно, мы каждый раз будем его делать как подарок жителям города Якутска и его гостям. ЕКТ-фест вновь стал местом, где собираются друзья, семьи и все, кто хотел провести лето ярко и незабываемо. Музыка, творчество и живое общение – именно такая атмосфера царила на фестивале. Диана Антонова, Айлита Махно, Якутск. Это были все новости к этому часу. Мы следим за развитием событий. До встречи в итоговом выпуске новостей.